Многие очень легкомысленно относятся к своему здоровью. Более 70% населения страдают искривлением перегородки носа, но не обращают на это внимания. Какие могут быть последствия, узнаем сегодня у эндоскопического лор-хирурга Марины Владиславовны Нарсисян. Марина Владиславовна, здравствуйте. Здравствуйте, Екатерина. Расскажите, пожалуйста, какие могут быть действительно серьезные последствия, если не обращать внимания на искривление? Искривление перегородки носа может быть с нарушением носового дыхания и без нарушения носового дыхания. Когда носовое дыхание не нарушено, то исправлять перегородку нет смысла. То есть, если не беспокоит, можно и не обращаться. Но если у пациента есть затруднение носового дыхания, особенно с одной стороны, если есть частые насморки, если есть гаймориты, если есть храп, это показания к исправлению перегородки носа. Что касается детей, часто сталкиваются все родители с такими проблемами, что идет кровь из носа, причем очень сильно и обильно. С чем это может быть связано? Это какое-то заболевание или просто сосуды? Вообще опасно это или нет? Если есть носовые кровотечения, конечно, нужно показаться лор-врачу, чтобы доктор посмотрел. В преддверии перегородки носа есть обильная сосудистая сеть, так называемое кисельбахово место, сплетения сосудистые. И чаще всего носовые кровотечения, где-то 80-90% случаев, это действительно небольшие такие векарные кровотечения именно из этого места. Вот чтобы остановить такое кровотечение, бывает достаточно ваточку с перекисью водорода прижать крыло носа к перегородке, и носовое кровотечение останавливается. Но доктору лучше показаться. Ну и сейчас перейдем еще к одной такой важной проблеме, которая беспокоит многие семейные пары. Это храп. Как можно от него избавиться? Храп – это мы слышим звук, а апноэ – это остановка дыхания во время сна. И у храпящих людей таких остановок во время сна бывает от 50 до 500 за ночь. Какие причины могут быть, которые вызывают храп? Во-первых, это лишний вес. Лишний вес приводит к тому, что возникает отложение жира не только на тех местах, на которые мы видим, но и в глотке, корень языка. Во время сна сужается просвет глотки, и мягкое небо прилегает к корню языка, который поднимается кверху и сужает просвет глотки, и возникает остановка дыхания. И действительно, вот этот вот блок, это затруднение дыхание может помочь лечению лор-врач. Часто говорят, что когда храпишь, лучше перевернуться на бок, да? С чем это связано? А это действительно так, потому что когда человек лежит на спине, да еще низкое изголовье или наоборот очень большая подушка, язык немножко западает назад, и может быть апноэ. Когда человек переворачивается на бок, то корень языка встает на место, и действительно храп может прекратиться. Но люди, которые привыкли спать на спине, даже если они засыпают на животе или на боку, впоследствии они все равно возвращаются, да, и ложатся на спину. А еще одной из причин храпа является такая патология, как недоразвитая маленькая нижняя челюсть, которая еще и посажена немножко глубоко назад. И вот такую патологию решают уже наши коллеги-стоматологи. Существуют специальные капы для того, чтобы расслабить нижнюю челюсть, снять вот это напряжение, и оно может действительно способствовать уменьшению храпа. В общем, со всеми болезнями будем бороться с нахрапом. Спасибо вам большое, Марина Владиславовна. Будем здоровы! Будем здоровы!